Сиденье после ремонта. На сиденье поменяли кран уровня пола. Вот старый кран. Когда кран выходит из строя, он работает или полностью на вылет, или полностью залазит внутрь. И поэтому сиденье или работает в самом низу, или в самом верху, или вообще не работает. Также починили кнопочку поясничной регулировки и кнопку включения и выключения сиденья. По работе сиденье должен давление, кран должен работать, выходит плавно. В любом положении останавливается. Плавненько выходит. Сиденье DAF из Ренхауса. Кнопочки работают. Кнопка выключения включения также работает. Вот. С крана выходит масло от давления, и он перекачивает через себя. Поэтому вот этот кран работал только на вылет. С обратно он не возвращался.